я задохнулся там, блядь. Перестраиваться не буду. Да? Или а я не выверну с той полосы. Блядь, я поворот. Сейчас не спеши. Ты думаешь, не вывернешь? Да. Блядь, а как же что добиться? Поворот включил. Видишь, только по стрелке. Нихуя себе там машин собралось за нами. Стрелка поехала. Видео, Димасик, я сам глянул ДПС, думаю, сука.